Сегодня 1 мая 2021 года. Я уехала снимать праздник на площадь Ленина. Остановка стояла на месте, на Можане. И вот приезжаю обратно, был такой сильный ветер, и снесло ее. Но вроде бы никто не пострадал, машин не было, людей не было. И оказывается, строители не закрепили эту установку, просто поставили ее вот такие штыри, и она, значит, у нас улетела. Вот так у нас делается все. Поставили как стакан, и при первом же ветре ее унесло. Нет, штыри стоят, они ничего не приварить, что ли?